Гуки вроде ушли. Давай сюда, быстро. Ёбаный рот, это что там за хуило бегает? Это что за хуило? Ты кто такой, бля? Да я Ёбаный говорю, бля, рот, яблоко бля. хуево есть нельзя. Ёб Пойдем. твою мать. Пойдем. Хуевейники тут какие-то. Я не уверен, Эта они херня вроде снимали. опасная, она ёб твою мать. Это оптовое окно. Его, оно тут растет. Это само твою по опта себе. ебало, мне чуть перчатку не спиздила. Ну ты сам еблан. А, блядь. Это наше оптоволокно, оно Хуйня. растет. Мы пришли к чьим-то домам. Ёб ты мать, тут еще одна тропа. Мы Яблок нашли мы. хуевое яблоко, теперь будем искать хорошие. Пойдем туда. Пойдем туда. Ух ты, вот это яблоня. Так, нас снимай. Давай, я с ним... О, вот она, бля, вот она, о, бля, тебя. давай. О, давай, машина. Они как пизданусь. Пизданись. Она... Мы с тобой, блядь, два ебаната. Тут же, блядь, проход был. Да ну нахуй. Ты же понимаешь, что... Так, где стопка? Отойди. Не хуёво жить по. Как перепрыгнуть через бревно, которое мешает проход, но ты можешь пройти рядом, но не можешь пройти рядом из-за своего еврея въебали. Бьем сначала вот так вот. Ногу, короче, сюда закидываем. Вот так вот. Ух, какая сосная нога. Прям.